Голос в тучах by Александр Блок. Read in Russian for LibriVox.org by Noonday. Нас море примчало к земле одичалой, в глубокие кровы к недолгому сну, а ветер крепчал, и над морем звучало, и было тревожно смотреть в глубину. Больным и усталым нам было завидно, что где-то в морях веселилась гроза, а ночь, как блудница, смотрела бесстыдно на темные лица, в больные глаза. Мы с ветром боролись, и брови нахмуря, во мраке с трудом различали тропу. И вот, как посол нарастающей бури, пророческий голос ударил в толпу. Мгновенным зигзагом на каменной круче торжественный профиль нам брызнул в глаза, и в ясном разрыве испуганной тучи веселую песню запела гроза. Печальные люди, усталые люди, проснитесь, узнайте, что радость близка туда, где моря забивают о чуде, туда направляется свет маяка. Он ищет веселых открытий, и зорким лучом стережет буруны, из часа на час ожидает прибытий больших кораблей из далекой страны. Смотрите, как ширятся полосы света, как радостен бег закипающих пен, как море ликует, вы слышите где-то за ночью, за бурей, взывание сирен. Казалось, вверху разметались одежды, гремящую дали синила рука, и мы пробуждались для новой надежды. Мы знали, нежданная радость близка, а там горизонт разбудили зарницы, как будто пылали вдали города, и к порту всю ночь, как багряные птицы, летели, шипя, свистя поезда. Гудел океан, и лохмотьями пены швырялись моря на стволы маяков, протяжной мольбой завывали сирены. Там буря настигла суда рыбаков. End of poem. This recording is in the public domain.